Зачем ломать голову над прорывом, если можно посмотреть готовое идеальное решение у миллиардов лет эволюции или у успешной соседней отрасли? Это принцип ТРИС, копирование. Вам нужно создать систему быстрого реагирования на тренды, не изобретайте с нуля. Скопируйте принцип, например, у муравьев. Феромонный след. Первый ваш аналитик, нашедший тренд, создает о нем краткую карточку след во внутренней базе. Другие, натыкаясь на этот след, дополняют его данными и ставят лайк. Самые популярные следы автоматически попадают наверх к руководству. Вы украли у природы алгоритм коллективного интеллекта. Копируйте гениальное. Подписывайтесь. Ваш соавтор в диалоге с гениальными системами Евгений Захаров.